В полицию поступило сообщение от жительницы одного из пригородных сел. Женщина пояснила, что ее дочь без вести пропала в Петропавловске около недели назад. Полицейские провели оперативно-розыскные мероприятия, в результате которых было установлено местонахождение без вести пропавшей. Местонахождение данной девушки, дочери было установлено, а именно находилась в квартире города Петропавловска. При ее опросе дала пояснение, то, что в данной квартире ее удерживали группой лиц, лишали ее свободы, при этом изнасиловав заставляли, заставляли заниматься проституцией. Вскоре двое из троих подозреваемых в изнасиловании также были установлены и задержаны полицейскими. Ими оказались жители Петропавловска 1979 и 1987 годов рождения, один из которых ранее был судим за грабеж. В ходе следствия выяснилось, что молодые люди случайно познакомились с потерпевшей на одной из съемных квартир, где она проводила время со своими подругами. После чего изнасиловали ее, засняв все на видеокамеру сотового телефона. Свои действия задержанные объясняют последствиям воздействия алкоголя. Сыны начали заставлять. Чтобы она на секса занималась. Начали на камеру снимать. В принципе, все. Зачем снимали на камеру? Чтобы заставить ее просить заниматься. По данным фактам были возбуждены уголовные дела. Лица, подозреваемые лица были задержаны. В ходе выяснения обстоятельств было установлено то, что данную девушку удерживали. Группа лиц. При этом изнасиловав, сняли это все на видео, в дальнейшем шантажируя. Шантажируя данным видео, заставляют заниматься проституцией. В настоящее время подозреваемые лица двое из них арестованы, находятся под стражей. Ведется дальнейшее расследование. Следствие еще предстоит установить все детали этого преступления. В настоящее время подозреваемые во дворены под стражу, возбуждены уголовные дела сразу по трем статьям Уголовного кодекса Республики Казахстан: по статье 126 незаконное лишение свободы, статья 120 изнасилование, статья 121 насильственные действия сексуального характера. Проводится расследование. Жанар Дулатова содействии при к службе департамента внутренних дел Северо-Казахстанской области.